Добрый день, меня зовут Лазарева Ксения, мне 21 год. Я счастлива от того, что я могу заниматься любимым делом. Я пою. В детстве у меня была такая болезнь – белые пятна на коже. Они появлялись от солнца, и у меня их было очень много по всему лицу, локти, колени. Ноги все. То есть вы понимаете, как летом ходить с длинным рукавом в брюках, тем более девочкам, когда хочется одеть платье. Смотришь на детей, все здоровые, гуляют. Смотрю на себя в зеркало, а там, ну, конечно, не очень красивая картина. Очень хотелось выступать, но вообще стеснялась себя. Я выздоравливать вот начала, когда я уже приняла себя. Я просто подумала, что есть много людей, у которых проблемы по похуже, чем у меня. Я думаю, что на этом проекте я реализую свою мечту. Я буду заниматься вокалом. Хочется, чтобы людям нравилось мое творчество. Волнуюсь очень, но я думаю, что смогу собрать себя в <соценно> собрать все свои чувства и достойно выступите.

Радости в хате будет. Да. Спасибо большое. Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый вечер. Здравствуйте. Боже мой, я так... А я я переживала. Как вас звать? Меня зовут Ксения. А вы звидки? Я из города Кривой Рог. Ну вот уже четвертый месяц живу в Киеве. Круто. Значит, ближе. <свят> ну вы сегодня... Не... Виглядаєте так само, як ви і заспівали. Вибирали платі разом? Так. Uh, да. okay. Ого, які okay. ви. Я повернувся, коли, коли ви почали співати приспів, я зрозумів, що, що є багато що можна зробити разом. Спасибо вам большое. Я хотіла б послухати припів, тому що це дуже. Такая тональность опасная, там где переходный регистр. И там очень сложно остаться убедительной и чтобы голос звучал так же ярко, как ожидает. Поэтому я повернулась, и я считаю, что вы в любом случае будете продолжать быть в проекте Голос Украины. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Я не повернулась, потому что мне не хватило, наверное, мастерства вокального, потому что вот эта вибрация меня, конечно, сбила. Вот вы взяли ноту. Вам нужно послушать больше вот таких вот певиц. Вот основа. Это Франклин, Билли Холлидей. У вас такая возможность поработать с тренерами и все это развить. И я буду очень следить за вами. Спасибо вам огромное. Я хочу сказать, почему я не повернулся, несмотря на то, что у вас безусловно есть голос, мне показалось, что конкретно в этой песне вы немножко все гласные слили воедино, все-таки нужно иногда, чтобы согласные проскальзывали. И название песни все-таки crazy, crazy, хотя бы чтобы за это слышалось, потому что я ее все время терял. Я не понял, что она, наверное, maybe поет. В любом случае, мне кажется, что без того говорить что-то сейчас, когда у вас успех, у вас два э, наставника к вам повернулись, и уж они точно вам скажут лучше, что и как. Так что... Прошу, выбор за вами. Два очень сильных наставника и две сильные команды. В какую из них вы пойдете? В команду Тамары или в команду Славы? Слава! Я официально заявляю, что я готов отдать будь-якого участника Тамары университета. Я думаю, что э, я выберу Святослава Вакарчука. Спасибо. Удачи. Не пихайте, вам по голове. Там богато, про что я говорю. Я, я аж задумался. Я задивився. <плес> Ура! А, ви вагали, що ви одразу знали Святослав, і Артур і більше ніяких чоловіків в моєму житті. Я завжди любила творчість Святослава Карчука. Я хотіла Чи ви там попадали під сцену? Це що таке? Суперборы, Да. Значит, да. а, на радостях? Да, я просто... просто так обрадовалась и не увидела ступень. Я не думала, что они там есть. Я забиваю, иди. Ривно за тиждень. Подия, яку обговорюватиме вся країна. Энергетика, драйв. Вообще улет, класс. Все четыре тренера повернулись к вам. Гладиаторская битва, да. Поэтому я приглашаю вас в свою команду. Да! Здобула прихильність трьох тренерів. Унікальні вокальні тактики учасників. Я вмію розмовляти дитячим голосом. Неочікувані перетрубації. От що Ошошо, а шоу він мені зробить. Я прям жду якісь та вот голоса, которую прям ідеально де Ви по його тільки що пропустили. Новостворені колективи. Подпоємся, дует з Святославом, це круто. Це шоу про яке знають у цілому світі. Україна сьогодні в тренді в мировому. Долі змінюються. тут. світі мене всі Побачте все на власні очі. Бог вам дав таланти, красивий тембр, Вірте в себе.